здания животноводческих ферм, уцелевшие здания. Крупные здания уцелели. Захоранивать их было нецелесообразно, поскольку это привело к большому полеобразованию. И сейчас направо дорога идет, вот эта широкая трасса. Это дорога, которая построена в 1986 году в Славуде, Ч... Зеленый мыс ЧАЭС. Вот этот новый участок направо пошел в объезд Рыжего леса, прямо на станцию. А мы сейчас едем по старой дороге, Чернобыль, Припять. То есть дорога вот здесь, вот она вот была вот в 86 году, именно такая. Именно по ней проходили автобусы, которые вывозили людей из Припяти. Именно по вот этой трассе они шли, по вот этой узкой дороге. Слева бетоносмесительный узел. Здесь происходила перегрузка бетона из чистых грузовиков, которые приходили из Киева и, и, и с других мест, производился бетон, в грязные грузовики, которые доставляли этот бетон уже непосредственно, на строительство саркофага. Вот видно остатки этого бетона, остатки он производства бетонное было слева, он здание с трубой. Киев планировался к годовщине Великой Октябрьской социалистической революции, к 7 ноября 1986 года. Но Авария внесла э, коррективы, свои коррективы в планы и этот блок никогда не был забыт. сейчас я выставлю. до три поют. А сейчас мы проезжаем через э, а которая называется Рыжий лес. До единицы. Ну, сейчас въезжаем в зону Рыжего леса. Сейчас мы проезжаем э, через э, территорию, которая называется Рыжий лес. Здесь когда-то э, до аварии, здесь рост довольно высокий сосновый лес высокий сос. После, после, аварии вот эта часть леса погибла. То есть мы сейчас подъезжаем к западному следу, к самому центру западного следа. То есть сейчас мы находимся на западе от станции. Именно в том направлении, куда в первый момент после взрыва, в момент взрыва были после аварии он погиб а и был захоронен. Захоронен здесь же, прямо здесь. Режим, Все да. сосны, которые вы видите, молодые, которые Но, тут вот справа, это новые. Это сосны, которые были высажены после. Это Примерно 12, 12 лет назад их посадили, то есть за 12 лет назад и и они такие выросли. И слева сейчас вы видите часть, участка, где захоронены лежащие на земле деревья сухие и видны такие подобия таких траншей это вот место где захоронено и сейчас за факелом мы сейчас будем в самом пике вот западного следа уровень радиации в автобусе остановится остановиться и посчитать будет около трех тысяч микроэнгин в час или 30 микрозивертов в час. Но так как наши приборы не такие, так чувствительные, они быстро не считают. Мы проедем этот участок быстрее, чем прибор успеет это считать. Длина этого участка около 50 метров. Вот тут здесь начинается, вот где мы сейчас едем. Слева будет кост. Это пик будет. И сейчас начинается резкое такое же спадение, как и было на расстоянии. Сейчас мы уже выехали из западного следа, уже все. Здесь уровень радиации уже около 100 микрорентген в час. Вы видели, он очень быстро вырос и также медленно, так же, так же быстро Проезжаем мимо Стеллы Припять. И э, слева опять видны остатки э, рыжего леса. Среди уцелевших деревьев э, стоят сухие деревья. Определен круг работников, которые остаются на месте для обеспечения нормального...